Приїжджайте і оперируйтесь, не бойтесь нічого. Я довго собиралась полгода, но але я здесь. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic -клінік Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй 61 рік. До нас вона приїхала з міста Ізмаїл, це Одеська область, пацієнтка з правобічним гонартрозом 4-ї стадії. Прооперована проведено ендопротезування правого суглобу службу медіа системою. Сегодня у нас уже второй день после операции, она хорошо ходит, добросовестно почувае. Скажите мне, будь ласка, как прошла у вас операция? Операция прошла успешно, хорошо. После анестезии очень быстро отошла, страха вообще никакого не было. Шла вот просто к доверию доктору. Спасибо большое вам. Ну впереди, конечно, еще реабилитация, это самое сложное, которое будет впереди все хорошо. Приезжайте и оперируйтесь, не бойтесь ничего. Я долго собиралась полгода, но вот я здесь. Были какие-то страхи перед операцией? Перед операцией нет. Я не боялась вообще операции. Я честно говорю, что я немножко боялась вот реабилитации, которая там, она, она действительно показала, что она более такая вот ну, болезненная первые дни, да. Вот, а потом все будет нормально. Будем заниматься, расхаживаться. Вот. Надеюсь, уже приеду через 18 дней на снятие швов. С палочкой, с тросточкой просто может быть. Сколько лет у вас уже суглоб э, трубой? в В 2020 году у меня началось, мне сделали артроскопию. Четыре года было все хорошо, а потом я опять на него упала. И вот он у меня опять потом еще больше стал болеть. Угу. Вот, и после этого. Дякую вам за гарный відгук. Спасибо и вам большое. Желаю вам легкой да. реабилитации и всего наикращего. Да. Спасибо вам большое и вам успехов в вашем труде нелегком. Дякую.